Здравствуйте, уважаемые абитуриенты. Меня зовут Гайсина Лира Альбертовна. Я научный руководитель естественно-географического факультета, профессор кафедры биоэкологии и биологического образования. Являюсь председателем предметной комиссии по биологии и расскажу вам, как пройдут наши вступительные испытания. Во-первых, обратите внимание, что экзамен сдается в дистанционной форме, в виде тестов. Вам будет предложено 25 вопросов по следующим разделам биологии. Это ботаника, зоология, человек и его здоровье, общая биология, генетика и экология. Значит, обратите внимание, что вам дается одна попытка. И у вас будет 60 минут для того, чтобы сдать этот экзамен. Но для абитуриентов с ограниченными возможностями здоровья, которые предоставят соответствующие документы, время будет увеличено на 1,5 часа. Вам необходимо будет набрать как минимум 39 баллов, а максимум 100 баллов. Теперь обратите внимание, что дистанционный формат предполагает, что вы первый раз войдете через логин и пароль, который вам отправят на электронную почту. Если не увидите, то проверяйте папку «Спам». Затем последующие посещения сайта вы будете совершать под своим паролем, который меняете при первом входе в учетную запись. Перед каждым экзаменом вам необходимо фотографироваться и прикреплять цветное фото, чтобы было видно ваше лицо и главный разворот паспорта. Это страница с фотографией и вашим фамилией, именем, отчеством. Теперь, как я уже говорила, но еще раз повторимся, что время ограничено и всего лишь одна попытка. Вы можете подробнее ознакомиться с расписанием вступительных испытаний и с другой информацией на сайте приемной комиссии. Посмотрите, это abitur.bspu.ru. Там есть, вся подробная информация, которая вам поможет при сдаче вашего экзамена. Теперь смотрим наше расписание. 22 июля у нас будет консультация. Теперь 23 июля экзамен, для тех, кто подаст документы вовремя, посмотрите, с 20 июня по 20 июля. И посмотрите, несмотря на то, что у вас написано время экзамена с 10 до 22, вот вы как зашли в систему, у вас будет ограниченное время. То есть не все это время с 10 до 22 вы сдаете экзамен. Теперь те абитуриенты, которые подадут документы с 21 июля по 12 августа, они могут сдавать с 18 августа. Но для тех желающих поступить, которые по тем или иным причинам не смогут прийти на экзамен, вам дается один резервный день. Как же подготовиться к вступительному экзамену? Для этого, конечно, нужно прочитать программу вступительных испытаний, которая представлена на нашем сайте. Давайте посмотрим, что из себя представляет эта программа. Здесь представлены требования к вашему компьютеру, техническим характеристикам. Затем посмотрите, мы здесь подробно вам описали все разделы, по которым будут представлены тестовые задания. То есть это традиционная практически вся биология. Вот давайте посмотрим примерные тестовые задания. Растения какой группы образовали залежи каменного угля? Достаточно простой вопрос. Мы знаем, что это папоротниковидные, Второй вопрос. Клетчатка, содержащаяся в сырых овощах и фруктах, чему она способствует? Она способствует моторной функции кишечника.
Третий вопрос. Генетическое единство популяции животных поддерживается свободным скрещиванием ее особей. Четвертый вопрос. Резкое возрастание численности особей в популяции, при котором возникает недостаток ресурсов, приводит к чему? К обострению борьбы за существование. Пятый вопрос. Основные ароморфозы земноводных, позволившие им выйти на сушу. Какие это ароморфозы? Это трехкамерное сердце, дыхание легкими и кожей. Как видите, вопросы достаточно традиционные, которые изучаются в школьном курсе биологии. Здесь же представлена литература. Здесь достаточно объемный, список. Вам необходимо найти какое-то пособие подробное и по нему готовиться, потому что, в принципе, все эти пособия тоже разработаны с учетом требований программы по биологии. В случае возникновения вопросов вы можете всегда ко мне обратиться по электронной почте, которая указана. Можете позвонить в приемную комиссию по телефону или даже лично прийти в университет и задать необходимые вопросы. Удачи вам на экзамене. Ну, еще хочется отметить, что вам будет дана подробная инструкция по сдаче экзамена в вашем личном кабинете. Поэтому просьба внимательно посмотрите ваш личный кабинет. Там вся информация будет представлена. До свидания.